Дорога змеилась между пологими холмами, уходящими к самому горизонту, где в сизой дымке таяли вершины древних гор. В этих краях властвовал ветер. Он гнал пожухлую траву, поднимал облачка пыли и приносил с собой запахи дикой, нетронутой свободы. Здесь, вдали от больших городов, еще жили те, чьи предки никогда не знали узды и седла — табуны диких лошадей. В тот солнечный, но прохладный день небольшая семья, вороная кобыла и ее маленький жеребенок, держали путь к водопою. Мир для вороного малыша, родившегося всего несколько недель назад, казался огромным, полным удивительных звуков и шорохов. Его тонкие ножки уверенно ступали по каменистой почве, а мягкий серый пух на боках смешно топорщился под порывами ветра. Он ни на шаг не отставал от матери. Она была его защитой, его ориентиром и единственным правильным проводником в этой бескрайней степи. Однако их привычный маршрут перечеркнула цивилизация. Гладкая асфальтированная лента шоссе рассекала холмы надвое. Машин почти не было, но дорогу ограждал прочный металлический отбойник, серая полоса, призванная защищать водителей от случайного вылета на обочину. Для диких животных эта конструкция представляла собой непонятную и опасную преграду. Мать-кобыла, переполненная природным чутьем, легко перемахнула через барьер, едва коснувшись копытами асфальта. Она оглянулась, ожидая, что ее сын последует за ней. Жеребенок, поддавшись азарту и стремясь поскорее оказаться рядом с матерью, рванулся вперед. Но селенок и роста ему не хватило. Вместо того, чтобы перепрыгнуть ограждение, он проскочил под верхнюю металлическую балку, зацепился задней ногой, застрял и в панике попытался вырваться, вскинув заднюю часть тела вверх. Секунда, и ловушка захлопнулась. Малыш оказался буквально оседлавшим железный отбойник. Его задние ноги беспомощно повисли с одной стороны ограждения, не доставая до земли, а передние упирались в асфальт с другой стороны. Живот плотно лег на холодный металл. Железная конструкция сдавила его тельце, лишая возможности сделать полноценный шаг или хотя бы изменить положение. Раздался пронзительный тонкий ржач, крик испуганного ребенка, зовущего на помощь. Вороная кобыла мгновенно развернулась. Ее ноздри гневно раздувались, а глаза налились тревожным блеском. Она заметалась по асфальту, цокая копытами, то приближаясь к жеребенку, то отпрядывая назад. Природа дикого животного требовала от нее защитить свое дитя, но против железного монстра у нее не было оружия. Она не могла поддеть его рогами, не могла разбить копытами. Малыш продолжал отчаянно дергаться, каждый его рывок лишь глубже вжимал металл в нежный пах. Ситуация становилась критической. От долгого сдавливания в таком положении у жеребенка могли отказать ноги, а нарастающая паника грозила обернуться шоком. Лошадь кружила рядом, издавая глухое утробное ржание, пытаясь успокоить сына. Но ей собственное сердце готово было выпрыгнуть из груди. В этот момент на пустынном шоссе показался автомобиль. Мужчина, находившийся за рулем, издалека заметил странное шевеление на обочине и метавшуюся по дороге крупную черную тень. Приблизившись, он понял, что происходит трагедия. Нажав на тормоза, он остановил машину на безопасном расстоянии. Его звали Алексей. Он не был профессиональным спасателем или ветеринаром, но всю жизнь прожил в этих краях и прекрасно знал характер диких лошадей. Дикий табун — это не домашние клячи. Они не знают пощады к чужакам, особенно если речь идет о защите потомства. Разъяренная кобыла весом в полтонны способна одним ударом копыта проломить человеку грудную клетку. Алексей вышел из машины. Ветер дунул ему в лицо, донося до слуха непрекращающийся жалобный плач маленького пленника. Мужчина замер, оценивая обстановку.
«Тихо, тихо, маленькая», — негромко, но уверенно произнес он, обращаясь к матери, хотя понимал, что слова здесь значат мало. Главным было его поведение. Никаких резких движений, никакого высоко поднятого оружия, никаких криков. Кобыла тут же зафиксировала появление человека. Она резко повернула голову, ее уши прижались к черепу, верный знак готовности к атаке. Она сделала несколько шагов навстречу Алексею, словно выстраивая невидимую стену между ним и своим застрявшим сыном. Ее копыта глухо стучали по асфальту, оставляя ощущение скрытой колоссальной мощи. Алексей медленно двинулся вперед, держа руки чуть в стороны, показывая, что они пусты. Каждый шаг давался ему с трудом. Разум твердил: «Уходи, это слишком опасно». Но взгляд, брошенный на жеребенка, который уже начал уставать и просто безвольно повис на железной балке, заставлял идти дальше. Малыш тяжело дышал, его серый бок прерывисто вздымался. Когда Алексей подошел ближе, кобыла не выдержала. Она сделала яростный выпад в его сторону, симулируя атаку, чтобы прогнать чужака. Мужчине пришлось отступить на пару шагов назад. Лошадь замерла, тяжело дыша, и снова повернулась к сыну, словно проверяя, жив ли он. Это дало Алексею шанс. Он обошел кобылу по широкой дуге, стараясь зайти с той стороны отбойника, где висели задние ноги малыша. Теперь его разделял с жеребенком лишь метр. Малыш, заметив приближение человека, снова запаниковал. Несмотря на усталость, он начал яростно брыкаться задними ногами. Его копытца, хоть и маленькие, летали в воздухе с огромной скоростью. Попадание такого копыта в колено или голень гарантировало тяжелый перелом. Алексей оказался между двух огней. Сзади, на дороге, в любой момент могла атаковать разъяренная мать, а впереди выдавал опасные пируэты напуганный малыш. «Ну же, тише, дурачок, я помогу», — спокойно приговаривал Алексей. Он перешагнул через нижнюю часть ограждения, оказавшись вплотную к жеребенку. Сначала Алексей попытался действовать максимально безопасно для себя. Он поднял свою ногу и попробовал аккуратно поддеть ею заднее копыто жеребенка, чтобы перебросить его через верхнюю перекладину отбойника. Это позволило бы ему держать дистанцию и не подставлять руки под удар. Однако этот план провалился. Жеребенок почувствовал прикосновение и брыкнул еще сильнее, едва не сбив мужчину с ног. Время шло на минуты. Кобыла на трассе становилась все более нервной. Ее кружение вокруг места происшествия сужалось. Она подходила все ближе, издавая грозные звуки. Алексей понял, что деликатные методы не сработают. Нужно было действовать быстро, решительно и применить силу, рискуя получить травму. Он подошел вплотную, прижавшись бедром к металлу отбойника. Протянув руки, он ухватился за задние ноги жеребенка в районе путовых суставов. Кожа малыша была влажной от пота и дрожала от перенапряжения. Жеребенок попытался вырваться, но Алексей крепко держал его, гася колебания своим телом. «Раз, два, взяли!» — скомандовал он сам себе. Собрав все силы, Алексей резко потянул задние ноги жеребенка вверх и на себя, пытаясь перевалить его тяжелую нижнюю часть через широкий металлический профиль. Малыш оказался на удивление тяжелым, к тому же его передние ноги, упиравшиеся в асфальт с другой стороны, мешали свободному ходу тела. Металл скрежетал под весом животного. В первую секунду ничего не вышло. Жеребенок лишь сильнее зажал балку между животом и бедрами. Алексей глубоко вздохнул, перехватил ноги повыше, практически взваливая крупу жеребенка себе на плечи, и сделал мощный рывок вверх. Это сработало. Задние ноги малыша взлетели над барьером. Перевалившись через критическую точку, жеребенок потерял опору под передними ногами и буквально вывалился из ловушки на другую сторону отбойника, туда, где его ждала свобода и мать. Оказавшись на земле, малыш не сразу понял, что свободен. Он упал на колени, но природный инстинкт самосохранения тут же поднял его на ноги. Он встряхнулся, словно сбрасывая с себя остатки кошмара, и, не оглядываясь, бросился к матери.
Вороная кобыла, увидев, что ее ребенок снова на свободе и невредим, мгновенно позабыла о своей агрессии к человеку. Она ткнулась носом в серую шерстку малыша, проверяя, все ли с ним в порядке, издала короткое успокаивающее ржание и побежала прочь от опасного шоссе. Жеребенок, смешно перебирая тонкими ножками, пристроился у ее правого бока, больше не пытаясь штурмовать железные преграды. Алексей остался стоять у отбойника. Его дыхание было тяжелым, сердце бешено стучало, а руки слегка дрожали от пережитого напряжения и адреналина. Он перелез обратно через ограждение и посмотрел вслед удаляющейся паре. Мать и сын быстро поднимались по склону холма. На фоне бескрайнего зеленовато-желтого пейзажа и далеких гор они казались маленькими темными точками, возвращающимися в свой родной дикий мир. Мир, где нет асфальта, машин и железных ловушек. Мужчина улыбнулся, вытер пот со лба и пошел к своей машине. На этот раз природа и человек смогли понять друг друга. И эта маленькая история на безымянной дороге закончилась победой жизни.